Значит, разведение костра в отсутствие спецсредств, спички, зажигалка и так далее. Мокрые дрова. Но самое проще, это мне отец приучил с детства, я таскал труд, кремень и огнево. То есть труд, значит, видите, вот уже практикум семинар можно провести там. То есть, если у вас вообще ничего нет, можно кремень или кварц найти, который искру дает. Там и друг от друга, или железка, или любовь, все это высечь можно. Труд можно использовать, но лучше всего это грибы-трутовики. Если найдете сухой, такой уже старый гриб, то тогда маленькая искра, он начинает тлеть. Чтобы найти на природе там растопку, ну, в вашем местности, я не знаю, есть хвойные у вас, старый пенек, если найдете хвойный, если его там настружить тоненько, это будет хорошая растопка. Мох сухой можно найти. Если камыш у вас тут растет, то если вы разломаете внутри, при любой погоде, во время дождя, там, снега, тоненькие пленочки такие есть. Вот даже искра туда попадает, и все это загорится, вспыхнет. Сможете раздуть костер. То есть, ну это лучше всего, конечно, практикум семинара. То есть, на самом деле, опытного человека разденьте догола, выкиньте в лес на мороз, и он там выживет. Найдет все, и костер, и одежду себе найдет, и жилище сделает. То есть, нормальный мужик так и должен поступать. Но это как бы отдельная тема всего этого. То есть, все возможно. Вот наших предков после революции вывозили в тайгу с одним топором вместе с семьями, бросали, они там выживали. Знаете что об этом? Выживали? Ну и нам так придется. Учитесь, пока не поздно. Литературы сейчас очень много есть. Изучайте, то есть, опыт предков. То есть, если спички скончатся зажигалки, кремень всегда можете найти. Любую железяку, с которой кресала, тоже можете найти. Не так трудно все это изготовить. Ну и труд на природе всегда можно найти. Это всегда под рукой. Конечно, можно вон линзу сделать. Нет у вас стекла, да из-за льда. Заморозили ледышку, ладошками вытаили линзу, и от солнца можете зажечь уже. То же самое. То есть способов множество есть. То есть всегда человек найдет выход из положения, там, сможет выжить.